Всім привіт друзі, це вже третє відео, не по Майнкрафту, звісно но ще 10 лайків не набралося. Надо 3 Ну а сьогодні будемо грати в Roblox і тоже знають цю ігру Я не знаю таких людей, що не знають цю ігру. І да. ми будемо сьогодні проходити якусь карту. Можемо якісь ігри. Можемо ще щось, так, так і далі. Ми будемо сьогодні проходити карту Бекфутик. Ем... Це страшилка, хоррор, і там треба знаходитися на бекффутику. Це дуже страшно. Я бачив відео, як там просто пацани так пугаються. Цього бікфута Ну, це дуже страшно. Ладно, коли загружиться я включусь. Ось це нога моя рука даже більше. Друзі, да. Ждем загрузочки. Ждем. Так, друзі, ми вже зайшли майже. Ось, бігфут. П'яти багато людей. я даже не знаю это просто так бот конечно же мы выбираем самый сложный уровень хабида ботик и думаю все создал так зараз эм, надо чтобы все было хорошо конечно хард бот мне кажется, я умру. Го! Я за супер-пупер мега убийца Бигфутики. Да, Бигфутики. Мне страшно. Да, это вот ролик. Зачем? Ладно, ради вас я готов снять это видео. Буду стараться не закричать. Ну, так, давайте поспорим, что я не закричу. Я проиграю сразу. Все, можем и не спорить. И что я зараз проиграю. Зараз загрузится, я включусь. Так, друзья, мы уже заходим. Ось мы. Так. Нам надо сразу утаться. Ой, ой. Страшные звуки. Не-не-не-не-не. Страшно уже, ребята. Страшно. Да это возьмем бинты побольше. Ну, нам пригодятся. Я так думаю. Ну, давайте аптечка возьмем еще. Я думаю, капканы хай. Та и камеры. Ну и конечно же нам надо мяско, чтобы Бигфутик побачил мяско на капканчике и сразу побег туда. Так, открываем дверку. Як свежо. И как страшно. Она в пашу минуту убьют. Я так думаю. Ну, это страшно. Ой, я уже не могу брать вещи. Ладно, думаю, мне мясо не надо. Не надо было бы... пестик. Ну, чтобы... Тогда это их активируем сразу. А капканы давайте сразу пораставляем. Мы будем пока что... Так, ну пока что все хорошо. Бигфута немае. Но он появится в любую минуту. Вот за даже днем уже появится. Ну, конечно, у меня ствол. Ребятки, это что ж... Друзья, ну, меня вообще не страшно. Ладно, кому я брошу. Вот у нас есть, кстати, такая карта, а мы можем даже сходить куда-то. Ну, давайте. Давайте пойдем, что нам бояться. Ради вас я готов даже пить до Бигфута шахту. Ну, это страшно, это страшно. Я один, а Бигфут здоровый, еще это хард. Он же днем даже напасть может. Я так думаю. Тропинка. Ты еще хорошо еще на тропинку не трап. Люди, лучше даже сигнальный пистолет, я что я хоть оглушу, потом уже пистолетом пострелять. Да еще и ножиком побыть. Мне кажется, зря я ушел. Ну, ради вас вообще я могу и петыку дать. Да, и подпишитесь, пожалуйста, что у меня нервы. Вот и зараз все нормально, но дуже страшно. Я один, ну типа один, даже в комнате. И до входа полицию Бигфут. А сюда не стемнило. Вот когда стемнило, он то начинается кипиш. Вот, кстати, фонарик еще надо надеть на окно, Ну, чтобы мы могли ночью выключать фонарик. Чтобы не так страшно было. Нам да, всякие будут здания и всякое остальное. Там можно будет лутать, например. И вообще. Да. И мы должны убить Бигфута, только некоторые именно сам где, это И вот все, можно за любую минуту просто выскочить из какого-то ля... угла, и это будет просто файл. Страшно, страшно. Опа, а что это за пещера? Это пещера Бигфута. Надеюсь, мы не той пещере сейчас и что? -то... Есть оленья какого -то. Не знаю. А, нет, вообще, Радивар. Что, свита так задум? В игре. Ну да, давайте забираемся на эту гору, ну, подаемся, что тут на окружности. Все так понимаю, вулкан. Ага. Ну вот кружность я вообще ничего не могу. Ну я бачу бука. Ну я больше такого ничего не бачу. Ну, что было бы интересно. Ну тут высоком, тут высоком. Ничего. О, там табличка есть. Пошли туда. Ну что нам? же такой. что тут я. Да, я что. Конечно, мне страшно, но надо свист страх поросировать. Вот. Ой. Ой. Ладно. Вот эта штука мы. О! О! Вс. ребятки, мы вот по небу и битфутом не зустрінем ніколи ни ні в кого так оп прилетів. а назад не можна бля я бачу вишку надо биг-то туда там може бути лут по перше а по-друге може ще бути щось кстати если хочете продолжение по Майнкрафту или вообще я могу даже стендов даже сыграть. И пабуть такая игра дуже прикольная. Я могу снять на это видео, то что пишите в комментариях. Я обязательно вас послухаю. И может сниму целый просто. А пока что мы должны. Я залезу на вышку, кстати, скоро ничь Если... Мне почулось, как кто-то выл. Орал. Так, надо пекать. Ребятки, мы тут посадим. Ладно, ребята. Кое бы что-то интересное, я включусь. Друзья, наступая ночь. Ну, все. Зараз прибежит, наверное, той кабанчик. А я тебя бы тоже не хотел. Кстати, Хочете подивитися, як летить ця пуля. Ось так, Так, друзі, вона ось так летить. Е, ну, знаєте, сонце сідає і я я вже, ну, типу, вже не смішно. Вже звук пропав цей. Ну, знаєте, такий гарний, гарний. Так, подив, давайте подивимося, де ми взагалі. Ну, знаходимося. Ми знаходимося тут. Друзья, ради вас я же кажу, ради вас я можу пить. Только пережить меня лайком, мне дуже страшно. Друзья, дуже страшно, вот серьезно, дуже. Давайте пишите в комментариях. Давай, не сдавайся, не сдавайся, иди, иди, и победи ты Бигфута. Да просто мой пистолет, а он янский кабанчик, который меня хочет убить. Ну, ребята, да ты, короче, мне... Я не буду записывать. Просто так. Пока всем, друзья. Я уже записал видео. Чуть ты? Мне кажется... Ладно, так и будь. Друзья, я кое-что будет интересно. Включусь. Иду. Ой, вот здесь. Друзья, короче, я иду. Уже недалеко. Недалеко уже видишь, что... Но... Ну, так стрёмно. Что шо? Че шо такое? Да это пидидим. Это как вода. Это водопад похоже. Да, тут вода, друзья. А если он же не прыгнет, то на водопой. Я да, крут. Ладно, друзья, вот тоже что-то интересно. Включай. Короче, ребятки, воздух месяц. Я не знаю, что работать, ну ладно. Друзья, еще и дождь пиш... дождь Да, Давайте просто выйдем. Не, ну реально. Может, бачи, бекута нема. Наверное. Иди Сабин. Друзья. Друзья. Подпишитесь, пожалуйста. Я ради вас это делаю. Не, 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 валим, валим, валим. Мені одного крика хватає його. все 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 все, все все все, все, -все. Іди, ды. Иди отсюда, блін. Обіз'яна. Все, макаркіч. Тікаємо від нього. Блін, у ну, меня другой злого ема реально, мені дуже страшно. Та фу, я вже глюки дергаюсь. Фу, друзі. Це тільки його крик був. А я знав, у нього ще червоні глаза. Еще більше потемнило, ну не Друзі, я такого не выдержу. Нет. Ищи більше потемнило. Друзі, давайте на чем заканчивать, деду. Следующая серия. Я обіцяю. Я його победю. Обіцяю. Чесно. А так, друзья, зараз дуже страшно. страшно. Ладно, друзья. Я выхожу. В следующей части я обещаю. Мы ее застрелим и мы ее победим. И что м -м, дуже страшно, дуже. Да. Ну, у а нас такое видео получилось. Ладно, друзья, всем пока-пока!